Бросок выполняет Виталий Флотбольников, номер 27, команда «Дисней». Колян, давай! Бросок выполняет Николай Одышев, номер 17, команда «Мотор». Бросок выполняет Артур Бауэр, номер 99, команда «Дисней». Отходим. Бросок не реализован. Бросок выполняет Кирилл Семенов, номер 77. Бросок выполняет Андрей Сибиркин, номер 38, команда «Дисней». Со счетом 4-3 команда победу одержала команда «Мотор». Красиво.